канале Вика Смайл. И сегодня со мной Аня и Ваня. И как вы знаете, кто просмотрел мой прошлый канал, мы на прошлом канале взрывали Кока-Колу. Точнее, Пепси-Колу. И в этом была наша ошибка. А в этом видео мы будем взрывать Кока-Колу. Поехали! Открываем, чтобы прям сразу приступить потом. Кто первый начинает? Вика. Я первый. Я вторая, ты третья. Да нет, все одновременно попытаемся, как-то вообще не переметь. Раз, два, Три. Да тихо, чего она не открывается? Ну смешно, если ничего не получится. Ладно. Давайте быстрее, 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 быстрее. Нет, готова? Давай, быстрее. Зачем ты его задержал? Сейчас как-то не очень. Ай, ты на меня капаешь. Ваня! Ай. Кстати, кола с ментосом очень вкусная, попробуй ее. Я знаю. Я иду домой. Скажи Ане быстрее. Ну, опять же, надо. Мам, где Аня? Вот Аня. Ладно, сейчас мы все в Кока-Коле. Сейчас мы все в Кока-Коле. Мы сейчас перейдем к пальцу. Аня прыгать Россия не захотела. И на этом все. Всем пока. Вы были на канале Вика Смайл.